Минобороны поделилась кадрами работы наших военнослужащих. Ремонтные бригады обеспечивают надежный тыл пехоте и артиллерии. Трудятся в несколько смен неподалеку от линии соприкосновения. Круглосуточно в полевых условиях быстро и без потери качества ремонтируют боевую технику. Своеобразное СТО можно развернуть практически в чистом поле. Есть все необходимое оборудование для быстрого ремонта. Боевые товарищи наши на передовой выполняют боевые задачи, соответственно, техника там нужна. Поэтому техника, которая приходит в ремонт, подлежит срочному восстановлению. Исправность отремонтированных узлов и агрегатов проверяют до отправки техники на фронт. Там у ребят уже нет времени на все эти проверки.